Всем привет! Вы на канале Revolution. И сегодня у нас небольшой ремонт мотоцикла Восход, ну а ремонт карбюратора, ну и немножко жогово по грязи. Ну что же, приятного просмотра, ну а мы начинаем. Итак, для начала мы откручиваем карбюратор. Ну вот, мы сняли старый карбюратор. После того, как мы сняли старый карбюратор, устанавливаем новый. С горем пополам мы поставили этот карбюратор. Теперь его прикручиваем. Посмотри на них. Ну вот, мы поставили карбюратор. Давайте попробуем сейчас его завести. Ну давай с толкача.
спасибо за просмотр. Вы были на канале Revolution. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Всем удачи, всем пока.